tratorno čtenje nedelja 11. Lukomorje dub zeleni, zlatai cep na dubeton, i dnjom i noću kot učeni, все ходит по цепи кругом. Идет направо, песню заводит. Налево сказку говорит. Там чудеса, там лещи бродят. Русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видимый, полный, там у зари прихлынут волны. Над брег песчаный и пустой, и тридцать витязей зей прекрасных чередой из воды выходят ясных. И с ними дядька их морской, там королевич мимоходом. Пленяет грозного царь, там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. Темницы там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою ягой идет, придет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый. Под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил. Одну я помню сказку, это... Повідаю, тепер я святую.